С лесниками постоянно, с лесничими все время работаю. Добрый день. Лазарев Александр Леонидович меня зовут. Вы с какой целью разожгли костер? На территории города Севастополя установлен особый противопожарный режим. В данном случае вы сейчас на территории лесного массива разжигаете костер. За нарушение требований пожарной безопасности лица, допустившие тогда я вам дам уведомление. Запрещено разжигание костров. Причем здесь сухая растительность рядом. Это может привести к возникновению пожара. А как попить? Сейчас я вам выпишу уведомление, чтобы вы прибыли с паспортными данными к нам. Поселок Куйбышево. Попрошу вас затушить данный костер, который вы распалили. И впредь такого больше не делаем. Значит, хотелось обратить внимание, вот мы хотели вам выдать листовочки, чтобы не было таких последствий и чтобы вас не привлекали к административной ответственности. Змея, блин. Я вижу минерализированная полоса. Да. Есть у вас отделяющая, да? Постоянно, да, трактор лесхоза постоянно проходит. Вот сегодня, буквально это утром сегодня он пообновлял ее. Отделять он ее получается. Молодцы. Машина тут, она более открытая. От того, из этого квартала. Конкретная картинка. Хотя понимают, что они прекрасно понимают, что нарушают. Совместно содействуя. Добрый день. Мы проводим профилактику. Вот, хотелось бы обратить внимание на то, чтобы в лесном массиве соблюдались требования пожарной безопасности. О требованиях пожарной безопасности, чтобы вы ознакомились с ними, соблюдали их. Спасибо за внимание. Спасибо, что следите за порядком. Главный специалист территориального отдела надзорной деятельности и профилактической работы Управления надзорной деятельности Главного управления МЧС России по городу Севастополю подполковник внутренней службы Лазарев Александр Леонидович. На территории города Севастополя установлен особый противопожарный режим. Управлением надзорной деятельности совместно с Севастопольским лесничеством, совместно с Севастопольским казачьим отрядом, Всероссийским студенческим корпусом спасателей проводятся рейды, профилактика на территории садовых товариществ, граничащих с лесом, на территории лесов, хвойных пород, лиственных пород. Проводится профилактика по вопросу соблюдения требований пожарной безопасности. Людям рассказываются правила о соблюдении требований пожарной безопасности, а именно хотелось бы отразить соблюдение их в плане не разжигать сухую растительность на территории садовых товариществ, чтобы всегда производилась на участках уборка от горючей растительности, от горючих материалов. Произведена должна быть опашка между садовыми товариществами и лесными насаждениями. Сегодня Главным управлением МЧС России по городу Севастополя в районе села Терновка проведен рейд в лесных насаждениях, в лесном массиве, где были выявлены 2 гражданина, разжигающих костер для приготовления пищи. Им было объявлено замечание, вручено уведомление для составления административного протокола, и проведена беседа, проведен инструктаж о пожарной безопасности, розданы листовки на тему соблюдения требований пожарной безопасности.
Самое основное, это сейчас в данный момент запрещается посещение лесов. И самое главное, не разжигать костры в лесах, потому что это может привести к возгоранию лесов, учитывая, что сейчас засуха, учитывая, что сейчас высокая температура, сухостой, и сухая растительность распространена, поэтому это может привести к пагубным последствиям, впоследствии возникновения пожара, распространения его в большом количестве в площадях.